Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я хочу поделиться с вами одним невероятным рецептом, который передавался в нашей семье из поколения в поколение. Это тот самый бабушкин метод борьбы с кашлем, который действительно работает, и я проверила его на себе множество раз. Знаете, когда я была маленькой, каждый раз, когда начинался кашель, бабушка не бежала в аптеку. Она шла на кухню и готовила свое волшебное средство. И самое удивительное, это действительно помогало. Причем быстро и эффективно. Сейчас, когда я уже сама стала взрослой, я понимаю, насколько ценными были эти знания. В современном мире, полном химических препаратов, иногда старые проверенные методы оказываются не только эффективнее, но и безопаснее. Итак, что же это за чудо-рецепт? Основа его – обычная черная редька с медом. Звучит просто, правда? Но в этой простоте и кроется вся гениальность народной медицины. Давайте я расскажу вам, как правильно приготовить это средство. Вам понадобится одна крупная черная редька и натуральный мед, желательно липовый или гречишный. Берите редьку, тщательно мойте ее, но не чистите. Затем срезайте верхушку, это будет своеобразная крышечка. В самой редьке делайте углубление, вырезая серединку, но оставляя стенки толщиной примерно в 1,5 см. Это важно, чтобы редька не развалилась. В получившуюся ямку кладите 2-3 столовые ложки меда. Закрывайте верхушкой и оставляйте на 4-6 часов при комнатной температуре. За это время редька выделит сок, который смешается с медом, образуя целебный сироп. Почему это работает? Черная редька содержит эфирное масло, витамины группы В, витамин С, натуральные антибиотики, фитонциды. Она обладает мощным отхаркивающим, противовоспалительным и бактерицидным действием. Мед же усиливает все эти свойства, смягчает горло и сам по себе является природным антисептиком. Принимать это средство нужно по столовой ложке 3-4 раза в день перед едой. Детям можно давать по чайной ложке. Обычно улучшение наступает уже на 2-й день, кашель становится мягче, легче отходит мокрота, уменьшается раздражение в горле. Одна редька может работать 2-3 дня. Просто каждый вечер добавляйте в углубление новую порцию меда, и утром у вас снова будет свежий сироп. Но знаете, бабушка не останавливалась только на редьке. У нее был целый арсенал средств против кашля. Например, она готовила теплое молоко с медом и сливочным маслом. На стакан теплого молока чайная ложка меда и небольшой кусочек масла. Это прекрасно смягчает горло и успокаивает раздражающий кашель, особенно перед сном. Еще один рецепт – луковый сироп. Да, я понимаю вашу реакцию, лук – не самый приятный ингредиент. Но поверьте, это работает безотказно. Нарезайте одну крупную луковицу, засыпайте 2 столовыми ложками сахара, оставляйте на несколько часов. Лук выделит сок, который принимают по столовой ложке несколько раз в день. Вкус, конечно, специфический, но эффект потрясающий. Бабушка также делала компрессы. Самый простой – картофельный. Отваривайте 2-3 картофелины в мундире, разминайте их, добавляйте ложку растительного масла и ложку водки или спирта. Заворачивайте эту массу в ткань, прикладывайте к груди или спине, избегая области сердца, накрывайте пленкой и теплым полотенцем. Держите до остывания. Такой компресс прогревает грудную клетку, улучшает кровообращение и помогает быстрее справиться с кашлем. Важный момент, о котором бабушка всегда напоминала – обильное теплое питье. Травяные чаи с чабрецом, мятой, липой. Ягодные морсы из малины, смородины, клюквы. Все это помогает разжижать мокроту и выводить ее из организма. Кстати, о травах. Бабушка заготавливала их летом сама. Чабрец, мать и мачеха, подорожник, солодка – все эти травы обладают отхаркивающими свойствами. Она делала сборы, храня их в тканевых мешочках. Зимой заваривала чайную ложку сбора на стакан кипятка, настаивала 15-20 минут, и целебный чай готов.
Но самое главное, чему меня научила бабушка, это не ждать, пока кашель станет сильным. При первых признаках простуды она сразу начинала профилактику. Теплое питье, мед, витамины. И знаете что? В большинстве случаев болезнь отступала, даже не успев толком начаться. Конечно, я должна сказать важную вещь. Эти народные средства прекрасно работают при простудном кашле, при РВИ, при легких формах бронхита. Но если кашель сопровождается высокой температурой, которая держится несколько дней, если появляется одышка, боль в груди, если кашель длится больше 2 недель, обязательно обратитесь к врачу. Народная медицина – это замечательно, но она не заменяет профессиональную медицинскую помощь в серьезных случаях. Также есть противопоказания. Мед нельзя давать детям до года, он может вызывать аллергию. Редька противопоказана при язве желудка, гастрите в острой фазе, некоторых заболеваниях сердца. Поэтому, если у вас есть хронические заболевания, лучше проконсультироваться с врачом перед применением даже народных средств. Знаете, что меня всегда поражало в бабушке? Ее спокойствие и уверенность. Она никогда не паниковала, когда кто-то заболевал. Она знала, что делать, знала, как помочь. И эта уверенность передавалась нам, мы чувствовали себя в безопасности. Сейчас я сама использую эти рецепты для своей семьи. И каждый раз, готовя редьку с медом, я вспоминаю бабушкину кухню, ее натруженные руки, ее добрую улыбку. Эти рецепты – это не просто средства от кашля, это связь поколений, это любовь и забота, переданные через годы. Я очень надеюсь, что этот рецепт поможет и вам. Попробуйте, это действительно работает. И если у вас тоже есть свои бабушкины рецепты, поделитесь ими в комментариях. Давайте сохранять и передавать эти бесценные знания дальше. Берегите себя и своих близких. Будьте здоровы. Спасибо, что были со мной. До новых встреч!